Здравствуй, дорогой друг. Меня зовут Николай Кабанов, и я решил сегодня записать еще одну песенку. Я думаю, ты обратил уже внимание на то, что мое исполнение не профессиональное. Ну, в общем-то, я к этому и не стремлюсь. Я пою как могу для тех, кто хочет меня слышать. Сейчас это давние мои и новые друзья, которые пришли с интернета, которым хочется окунуться в мир молодости и путешествий. Я исполняю песни различных авторов и времен. То, что нравится мне, и главное, стараюсь это сделать ближе к оригиналу. Не всегда это получается, но я надеюсь, что ты простишь меня, ведь я хочу сделать приятное и тебе, и себе. По ходу наших встреч, дорогой друг, мы будем обсуждать кое-какие темы, которые будут нам интересны. Если у тебя есть тема, которая тебя интересует, то давай мы ее обсудим. Мои данные ты найдешь под этим роликом. Сейчас я хочу исполнить песню Новеллы Матвеевой. Я не помню ее название, но эта песня мне очень нравится. Поскорей наполним нашу, все равно какую чашу, чашку кратера вулкана или чашечку цветка. Угли звонкие раздуем, как-нибудь переночуем. Наша служба нелегка, мы пришли издалека, мы уходим далеко. А в плащах, палатках наших мы похожи на монахов. Вдалеке от милых жен отрешенный капюшон надвигаем на лицо. А под этим капюшоном синим снегом опушенным, как стальная полоса, неподкупные глаза, мы уходим далеко. Нас окатывала справа вулканическая лава, нас окатывала слева океана колесо. Но веревками друг друга мы откручивали туго и ползли под облака. Наша служба нелегка, мы уходим далеко. Мы уходим далеко. Ну вот, закончилась наша очередная встреча. Благодарю за внимание, всего доброго и пока-пока.